привет! Я Таша, я знаю, что мы будем открывать. Мама! Что? Я хочу смотреть. Самолет? Я Это пойдет? Да. А это тебе пойдет? Что-то. Открывай, будем смотреть. Оно на пульте управления. Ну, открывайте, будем смотреть, что это. Ну что там? Давай, помоги. Держи пока. Так, у нас тут идет, что у нас тут идет? У нас тут идет еще пульт. Пульт, зарядка. Так. Тут у нас тоже зарядка на самолетик на это. Что у тебя пульт тоже? Показать, как там делается? Смотри. Ага. Над рукой его. Полетел. Я тебе тоже. Он улетел. Ой, сейчас он прилетел. Блин. Погода на Сейчас еще будет летать. Да, смотри, сбоку. Здесь сбоку такая кнопочка есть. Включаешь, нажимаешь и на ручку держишь. Смотри. На. Он упался. Смотри. О, опять фильм. Это винтик слетает отсюда, видите, вот эта штучка. Это зарядка тебе. А это пультик Это такой. красиво. Как пультиком пользоваться, я даже не знаю. Ой. Я не знаю, как пультиком. Врезался. Да. Ну все, давай тогда пойдем играть в комнату. Говори пока всем. Всем пока.